Братья и сестры, дорогие подписчики и гости нашего канала «Незримая защита», к вам огромная просьба помочь нам в продвижении нашего канала, так как он находится в теневом бане у Ютуба. Вот что нужно для этого сделать: посмотреть наше видео, оставить комментарии и поделиться этим видео. Нам очень нужна ваша поддержка. С уважением, «Незримая защита». Оставайтесь с нами. Молитесь Господу Богу. Храни вас Бог. Сохрани меня, Господи, яко на тебя уповах. Рех, Господи, ви Господь мой, если ты, яко благих моих не требуешь. Святым и же суть на земле Его, удиви Господь вся хотение свое в них. Умножишься немощи их, посих ускориша. Не соберу соборы их откровей, не помяну же имен их устного моима. Господь, часть достояния моего и чаша моя, ты си устрояет достояние мое мне. Ужин на подошвами в державных моих, ибо достояние мое державное есть мне. Благословлю Господа, вразумившего мя, еще же и доноще наказаша мя утроба моя. Прездре Господа предо мною выну, яко десную меня есть, да не подвижуся. Сего ради возвеселися сердце мое, и возрадовался язык мой. Еще же и плоть моя вселится на уповании. Яко не оставишь и душу мою в аде, ниже даси преподобному твоему видеть истление. Сказал мне еси пути живота, исполнишь мя веселье с лицем твоим, красота в деснице твоей в конец. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною и вознесим имя Его вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Сей нищего звай, Господь, услыша и от всех скорбей Его спаси и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, и же уповает нань. Бойтесь Господа всей святи Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатый обнищавший взалкаша, взыскающий же Господа, не лишатся всякого блага. Приидите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотя и живот любя, дни видите благи. Удержи язык твой от зла, и устне твои ежене глаголоти льсти. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведные, и уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящие зла, и ежепотребите от земли память их. Возваша праведней, Господь, услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех их избавит я, Господь. Хранит Господь вся кость их, ни едино от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат силу, уповающие на Него. Господи,